Я обратился к Денису для того, чтобы он починил мне, точнее не починил, а почистил 6 моих ноутбуков перед Новым годом. Вот, и я остался крайне доволен, потому что парень очень дотошно подошел к каждой детали ноутбука, внимательно и вдумчиво все мне разъяснил, что касаемо и чистки, и некоторых там системных моментов. И вообще хотелось бы сказать, что чистка ноутов внутри, замена термопасты и все вот это прочее обслуживание, это на самом деле очень важно. У меня целых 6 ноутбуков накопилось на всю семью, и они долгие годы не чистились. После чистки я заметил, реальные меньше нагреваются, быстрее работают, шустрее соображают. И мне все очень понравилось, было очень круто провести с Денисом достаточное количество времени. Мы пообщались с ним, он замечательный человек, поэтому я рекомендую всем его своим друзьям и знакомым обращаться к нему с чисткой ноутбуков, с обслуживанием ПК и за прочими айтишными услугами. Всем пока!